Автомобиль Land Rover Discovery Sport 2017 года выпуска с 2-литровым турбодизелем мощностью 240 лошадиных сил и экологическим классом Евро-6 приехал к нам с посторонним свистом под капотом и потерей мощности. Ошибок в блоке управления нет. Традиционно вначале проверяем уровень масла. Оно есть, в смысле масла есть. Оно также есть и во впуске. Турбина сильно воет, скорее всего крыльчатка задевает за корпус. Поэтому проверять не будем, чтобы вал не обломить, а сразу снимем турбину. Во время дефектовки обнаружили проблемы в виде больших люфтов. Один, осевой, на валу картриджа. Это говорит об износе упорного подшипника. Из-за этого колесо задевает за корпус холодной части. Видны следы этого задевания как на корпусе, так и на крыльях колеса. Но это полбеды. Еще один люфт в актуаторе. Сильный износ червячной пары. Из-за такого большого люфта управление турбиной было неправильным. Ошибка не загоралась, потому что тяга все-таки перемещалась, и блок видел изменение показаний. Экология на автомобиле удалена, поэтому противодавлением не могло пропилить упорный подшипник. Возможно, на износ подшипника повлиял люфт в червячной паре. Лопатки геометрии перемещаются от закрытого до открытого положения на относительно небольшой угол, что-то около 20-30 градусов. И люфт в червячной паре мог привести к тому, что лопатки не до конца открывались, и турбина всегда работала с большой нагрузкой. Давление масла в норме. На оборотах от 1,5 до 2000 должно быть давление от 1,5 до 2,2 бар. У нас столько и есть. По итогу заменили картридж, заменили червячную передачу и клапан вентиляции картера. Картридж проверили на отсутствие течи масла и отбалансировали. Турбину настроили. После каждого ремонта к турбине прилагается диаграмма балансировки и протокол испытаний. При сборке обязательно используем новый крепеж. Старый не затянешь нужным моментом. Ну а на сегодня это все. Мы, как всегда, в Москве, на улице Краснобогатырская, дом 2, строение 26. Welcome!